15.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Россия не хочет пускать Украину в Европу, поэтому развязывает конфликт на Донбассе, заявила уполномоченная президента по мирному урегулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях Ирина Геращенко. Конфликт на востоке страны усилился после Минской встречи. На ней Петр Порошенко дал четко понять, Украина не откажется от евроинтеграции. Москва выбрала самые жестокие аргументы для того, чтобы снова привязать Украину к себе, отметила Геращенко. По ее словам, военное положение в Украине не вводится, ведь это прежде всего будет выгодна России. Наши граждане должны осознавать, что российская армия это более двух миллионов солдат. Поэтому как только мы объявляем военное положение, мы даем возможность расширить военное присутствие России на территорию Украины. Украинская власть делает все возможное, чтобы мы победили в этой войне, но с наименьшими потерями, подчеркнула Ирина Геращенко. Отмена внеблокового статуса Украины и возобновление курса на членство в НАТО. Такой законопроект правительство вносит на рассмотрение парламента, сообщил премьер-министр Украины Арсений Яценюк. По его словам, данный документ запрещает нашей стране вступать в любые другие экономические, политические или военные союзы, которые противоречат основной цели Украины – членству в Европейском Союзе. Арсений Яценюк обратился к президенту Украины рассмотреть этот документ безотлагательно за законом. Основная мета и единственная мета Украины в внешней политике – Согласно закону, основная цель и единственная цель Украины во внешней политике – это обретение членства в Европейском Союзе. Данный закон запрещает украинскому государству принимать решения о членстве в любых других экономических, политических или военных союзах, которые противоречат основной цели Украины. Это членство в Европейском Союзе. После принятия этого закона Украине будет запрещено членство как в таможенном, в евразийском, так и других различного рода так называемых союзах. Так и других разного рода так называемых союзах. Правительство Украины выполнило все предварительные условия для получения следующего транша от МВФ и надеется на положительное решение заседания Совета директоров фонда, сообщил премьер-министр Украины Арсений Яценюк. Премьер-министр также подчеркнул, Япония уже выделила Украине 100 миллионов долларов финансовой помощи. От МВФ и Всемирного банка Украина сможет получить в целом около 2 миллиардов долларов. Решение, Ради директоров и Украиною этого значного Решение Совета директоров и получение Украины этого значительного ресурса даст возможность прожить Украине. Нам очень сложно страна в войне. То, что мы не получаем доходы из Донецка и Луганска, это уже сейчас мизер по сравнению с тем, какие миллиардные затраты мы несем на войну которая развязана российским агрессором и российским государством. Поэтому для нас критически важно получить положительное решение МВФ. И мы для этого сделали все. И мы для этого сделали все. Украина в будущем может стать членом НАТО. Об этом заявил генеральный секретарь Альянса. Украина вправе принимать решения относительно своего военно-политического статуса. Мы полностью уважаем позицию Украины в отношении политики безопасности и выбора союзников. Прокомментировал Андерс Фограсмусен решение украинского правительства о возобновлении курса на евроатлантическую интеграцию. Новый прайс на российский газ. Москва предлагает установить цену в размере 385,5 долларов за тысячу кубометров. Об этом заявил министр энергетики Федерации Александр Новак. На такую цену Россия согласилась, не дожидаясь решения стокгольмского арбитража. Скидку в 100 долларов за тысячу кубометров решили сделать за счет таможенной пошлины. Еврокомиссар по энергетике Гюнтер Рейтингер добавил, что сторонам нужно определить промежуточный тариф для Украины для стабильного обеспечения обеспечения газом европейских потребителей, а график оплаты долгов согласовать в ближайшее время. Напомню, министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан заявлял, что Украина готова покупать российский газ по 320 долларов летом и по 385 долларов за тысячу кубометров зимой. Учитывая ситуацию в Украине, давление на Россию нужно продолжать. С таким заявлением выступил президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу. Москва должна прекратить поддержку сепаратистов оружием и человеческими ресурсами. По словам президента Еврокомиссии, ситуация в Украине влияет на Европу. То, что происходит на восточных рубежах страны, вызывает серьезную беспокоенность мирового сообщества. Цель Евросоюза – урегулировать кризис, основываясь на принципах территориальной целостности, суверенитета и независимости Украины. Вот российских войск России на территории Украины является актом неприкрытой агрессии. Официально Варшава выражает в связи с этим решительный протест. С таким заявлением выступило Министерство иностранных дел Польши. Польша осуждает наступление российских войск в южной части Донецкой области, особенно в окрестностях города Новоазовск. Такие действия России против Украины являются признаком агрессии. Польша призывает Москву уважать территориальную целостность и суверенитет Украины. Молдова, Грузия и Румыния обеспокоены действиями России в Украине. Об этом заявили министры иностранных дел этих стран на днях румынской дипломатии в Бухаресте. Дипломаты назвали недопустимым нарушение границ в Европе в 21 веке и призвали Россию уважать суверенитет и территориальную целостность других стран. Еще более резко высказался премьер-министр Австралии Тони Эббот. Он заявил, что если информация о российских военных в Украине правдива, это самое настоящее вторжение. Если действительно окажется, что российские вооруженные силы просто перешли через границу, это будет называться вторжением, что совершенно недопустимо. Не может быть никакого международного порядка, если сильный всегда прав. Не может быть надежного и безопасного мира, если сильные страны будут брать все, что хотят. В течение последних шести месяцев мы наблюдали, как Россия становится все более агрессивной. Сейчас она вышла из тени и открыто пытается получить господство над Украиной. Это полностью, абсолютно и совершенно неприемлемо. Силы АТО 35 раз вступали в боевой контакт с террористами в населенных пунктах Ленинска, Петровска, Краснополяна, Авдеевка, в аэропортах Донецк и Луганск. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. На территории Донецкой области сепаратисты устраивают патрульный обход, во время которого проверяют у людей прописку и задерживают иногородних. Вчера на антироссийском митинге в Мариуполе украинцы выразили свое недовольство действиями федерации. Люди в южных областях готовятся отражать атаки российских войск. Вчера на центральной площади Мариуполя прошел антироссийский митинг, во время которого люди выразили свое возмущение российской интервенцией. На митинг вышли тысячи жителей Приморского города, к которым присоединилось большое количество переселенцев из зоны антитеррористической операции. На митинге мужчины выразили готовность стать на защиту города и южных рубежей Украины. Все для фронта, все для победы. Санитарную эвакуационную машину получили в подарок бойцы сводной бригады морской пехоты вооруженных сил Украины. Ее приобрели за свои средства сотрудники научного центра превентивной токсикологии имени Льва Ивановича Медведя. Особенность боевой машины в том, что в ней одновременно можно оказывать помощь шести бойцам. Более того, хирург может оперировать солдат прямо на поле боя. Машина уже отправилась спасать жизни солдат в зону Ато. Когда солдат чувствует, что рядом с ним есть врач, он смело идет в бой. Он уверен в том, что ему спасут жизнь. Когда врача нет, уже начинается, видимо, страх. Поэтому вот выбивает из строя медицинскую технику, для того, чтобы даже нельзя было ее эвакуировать. И вот эта техника броненная, конечно, это большая помощь для того, чтобы вывести именно солдата с поля боя под пули. Из-за проваленного туристического сезона Крым не досчитался более 2 миллиардов долларов. При этом жители Российской Федерации ездят отдыхать в Крым не реже, чем в прошлом году. Эксперты насчитали примерно миллион триста пятьдесят тысяч россиян, посетивших полуостров с середины мая. Но их слишком мало, чтобы компенсировать полуострову денежный поток, которого он лишился вместе с украинскими туристами наших соотечественников приехало всего 300 тысяч. Таким образом, в этом году на полуострове отдохнули миллион шестьсот пятьдесят тысяч туристов. Для сравнения, в прошлом году эта цифра составляла более пяти с половиной миллионов. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. До встречи.